Под городом храма Гекатля. La gran plaza de Tenochtitlan, Великая donde se площадь encontraban hasta Теночтитлана, где 78 находилось 78 строений. conforme a lo que nos relata По Sahagún, данным Fray фрая Bernardino de Бернардино де Sahagún, Саагуна, pues начиналось именно там, empezaba где заканчивается precisamente собор, en el улица límite де más Монеда o и menos de Национальный la дворец. catedral y lo que es la calle de Moneda y una parte de Palacio Nacional. Двор этого храмового сооружения был очень большим, около 200 квадратных саженей. Здесь было все, множество зданий, башен, одна выше другой. И каждая была посвящена какому-либо одному божеству. Было совершено несколько археологических находок, скрытых под поверхностью района. И, к счастью, были найдены руины одного мешикского доиспанского сооружения, совмещавшего в себе две формы – прямоугольную спереди и круглую сзади. Как было выяснено после длительного исследования, данное строение было посвящено Quetzalcóatlу и Гекатлю, богу ветра. Если подойти с восточной стороны, где мы имеем доступ, видно, что храм был круглым в плане и имел около 14 метров в диаметре. Крыша храма имела коническую форму и была сделана из соломы. Мы помним, что когда сюда пришли испанцы, то ими были разрушены почти все главные мешикские храмы. Однако до нас дошли сохранившимися руины внутренних этапов строительства. Все они погребены под сердцем Мехико. Перевод Ямашевой Ксении Ростиславовны специально для сайта Мир индейцев.